ошибка э, кстати всю информацию вы можете смотреть на сайте федерации на фаую либо драгрейсин мы стараемся максимально быстро вывешивать там и результаты и промежуточные результаты поэтому все вы сможете там посмотреть ну как говорил Гальчинский, делать хэштеги драгрейсин Андрюков, ты так говорил у вас в дрифте все хэштеги делают Хэштег, ну я не умею я не дрифтер ну что класс 3 ТФД, фд чемпионата украины ради чего мы собирались здесь. Третье место. Трань Виталий, Харьков. Десять вещей ему очень нужны. Второе место. И 12 очков за счет Бурдейный Евгений, город Харьков. Нас не догонят. Нас не догонят. Ну я не знаю, Жень, правда не догонят? Жень, правда? Ребят. Чемпион Украины в классе Стрит ФД 2016. Бургейный Евгений! <свёртый> Ребята, чемпион Украины после четырех этапов! <свёртый> Украине доходит, наверное, впервые, да, когда вот после четырех этапов уже сразу. Жека действительно в этом году показал классные гонки, классные реакции, поверьте, ну вот... Наверное, все видели то, что он способен. И сегодня опять 0-0-1, там 0-0-2, 0-0-3. Задержка на синафоре. Фальш-старт. Ч... Фальш Первый фальш старт наверное, Из-за солнца. Из-за солнца, правильно. Ну что, первое место на стрит ФД Черноу Максим. Город Харьков. Ребят, подходите вы же, подходите. Это Харьков сегодня в этом классе увез все кубки, все медали в Харьков.